Что такое электронные цигарки? Послушаем эксперта. Мы хотели бы вам представить новый товар, который появился на украинском рынке. Товар называется электронные сигареты. Это предмет, который в Европе сертифицирован как ингалятор-заменитель табакокурения. Это электронное устройство, состоящее из батарейки, которая заряжается, как обычный мобильный телефон, литиевая батарейка, и атомайзера и картриджа то непосредственно, что производит процесс курения. В чем преимущество этих сигарет по отношению к обыкновенным традиционным? Очень простое. Здесь отсутствует процесс горения. Соответственно, ваш организм не получает всего перечня канцерогенов и смол, которые получается при обычном процессе курения. Вкратце для чего это изобретение, для чего эта продукция предназначена. Для того чтобы вы могли курить и не вредить своему здоровью. Это первый момент. И второй момент для того чтобы вы могли курить э, и со временем э, при вашем желании избавиться от этой вредной привычки. Существует специальная программа бросания курения. А вот в этих картриджах находится в трех из четырех видов картриджей находится очищенный никотин. То, по большому счету, без чего организм, имея привычку к нему, не может справиться сам, особенно если привычка долгая и зависимость от никотина у организма человека есть. То есть с помощью этого предмета можно бросать постепенно. Картриджи есть трех видов по содержанию никотина, по содержанию по крепости. Куря их последовательно и перейдя на четвертый вид без вы абсолютно спокойно, без каких-либо трудностей для своего организма в течение там, месяца можете избавиться от этой привычки. Поскольку процесс плавно идет, ваш организм просто не будет требовать больше поступления никотина. И дальше либо вы отказываетесь от этой привычки вовсе, либо вы носите э, этот предмет с собой. И в тех редких случаях, когда ваши коллеги, несмотря ни на что, все-таки хотят, чтобы вы покурили вместе с ними, вы можете сделать несколько затяжек и положить обратно в карман. Поскольку здесь нет ни процесса горения, ничего, здесь есть только э, индикатор, который э, на внешней стороне сигареты, э, вы можете даже сделав одну затяжку, спокойно положить ее в карман и ходить с ним сколько угодно долго. На сегодняшний день мы на рынке предлагаем продукцию двух заводов-изготовителей, которые за последние два года зарекомендовали себя как самые качественные, самые надежные. Это продукция завода «Смур» и продукция завода «Джесси Бау». Вы можете курить в любом месте, не вредя себе, и самое главное, не вредя другим. Человек из своего рта выдыхает не дым, а выдыхает водяной пар. Ну и в завершение своего рассказа хотел бы вас пригласить на бесплатную абсолютно дегустацию этих сигарет. Мы готовы вам дать полную консультацию по этому продукту.